Всем добра, это третий выпуск механизмы. Мы сегодня вам покажем новейший механизм конструкции Кронда. Это называется камин. Сейчас я вам его покажу. Ну, у него есть и побаще там механизмы, да. Ну, я что-то пропустил тут. Видите, как она работает? Ничего не горит. Такой, Конечно, у нас для этого понадобятся кирпичи, сейчас адский мы камень, можем... раздатчик. Так, мы Потом... можем, кстати, брать не кирпичи еще. Так, вот так он строится, и смотри. Пока я... Так, Вот. Ставим два блока вверх, так, подвинься. как бы типа арку. Так, Сзади вот, ставим наш, как он называется, поршень. Поршень. Летучий. Потом ставим адский камень, так, отойди. раздатчик. Так, вот это надо убрать. Так, и ставим... Так, вот здесь вот можно поставить лестницу. Так вот, чтобы было Вот поудобнее. будет аркой. То есть внизу поршень, адский камень, раздатчик. И да. вот тут теперь проводим вот так вот. Вот Ставим это все камень, проводим так вот и ставим вот сюда вот так вот. И нам нужен еще рычаг. ставим два как он называется, я забыл. Кусочки редстоуна. Да, вот два редстоуна, нижний факел редстоунский, то есть красный. Так, вот. И нажимаем на рычаг. А, я забыл заправить его. Да, Так, забыл или в заправить что-то его. добавляем в наш раздатчик огня, его запихиваем. И теперь все готово. И... Так, давай запускай. И получается у нас вот так. Очень легкая конструкция. Надеюсь, все поняли. Не будет верхних комментариев. Конструкция не наша тут половина. Да, вот так вот будет поудобнее, кстати. Будет намного красивее. То есть можно сжечь еще вещи тут некоторые. Да, ну может быть. Да, Сейчас вот. Спасибо Кронду. Вот видите, загорается у нас. Всем Да. пока. Смотрите наши выпуски, подписывайтесь на мой канал и на Ставьте Гуру. лайки. Да, конечно, лайки, комменты. С вами был Степ, Гуру и Сталк. Пока.